Середні Юрій Чебан, дворазовий олімпійський чемпіон 2012-2016 років, бронзовий призер Олімпійських ігор 2008 року, заслужений майстер спорту. Ніна Петрівна Олемиш, директор департаменту сім'ї молоді та спорту Чернігівської ОДА, Андрій Дереземля, начальник управління молоді і спорту Чернігівської міської ради. Сергій Романчук, директор Чернігівської дитячої юнацької спортивної школи, та Людмила Чебан, перший тренер Юрія. Прошу слово надається Ніні Петрівні. Доброго всім дня. Нам сьогодні надзвичайно приємно вже не вперше вітати Юрія на Чернігівській землі. Тому ми раді вас зустрічати. Дякуємо вам від олімпійської родини Чернігівщини, яка була представлена трьома спортсменами на Олімпійських іграх ріо де жанейро від спортивної громадськості. У нас заплановано багато зустрічей, тому... той результат, Юрий, который вы показали, он є значимым. І для всієї України, і для нашої області, от ваше перебування на території області, зустрічі, які будуть відбуватися з вихованцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл, із учнями загальноосвітніх шкіл зі спортивною громадкістю, це велике значення має для нашої області і для нашого підростаючого покоління. Тому я від голови обласної державної адміністрації, від голови відділення Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області Валерія Петровича Куліча вас вітаю на Чернігівщині і е, впевнена, що ваш приїзд додасть такого стимулу для розвитку греблі на Чернігівщині. Хочу сказати, Сергій Романчук, пару він скромнішує, але він колись був теж талантливий спортсмен. И мы с ним даже сидели в командных лодках, выступали вместе. И если бы не ряд ситуаций, может быть, он тоже бы завоевал какие-то олимпийские медали. У него были медали с с мира, с Европы, очень много. Вот он тоже был именитым спортсменом, но жизнь сложилась так, что судьба нас разделила, и мы пошли разными путями. Он пошел уже больше организацию спорта, а я продолжил карьеру спортсмена. Но тем не менее мы не теряли связь никогда, всегда поддерживали, и вот. Даже вот э, сейчас тоже мы, когда вот встретились и вот после Лондона мы тоже, э, Сергей э, приглашал постоянно. Он просто как бы я живу в Одессе и не всегда как бы есть возможность приехать э, в Черних, потому что это не близкий свет. Вот, но каждый раз как бы я э, подгадываю такое время, чтобы было удобнее э, ему и мне и всем как бы вместе собраться и обговорить э, в общем наши проблемы и то, что вот с теми ситуациями, с теми проблемами, которые мы сталкивались э, с Сергеем э, в спорте самом. Вот, э, мы хотим сейчас их как-то изменить, как-то поправить, чтобы в будущем наши э, спортсмены, которые будут представлять нашу страну, чтобы они не сталкивались с теми э, преградами, с теми, скажем так, камнями преткновения, которые, о которых скажем так разбились серьезные мечты и ну как бы и многих спортсменов дело в том что это, это на самом деле это не миф это есть как бы реальность потому что человек который занимается профессионально спортом который хочет какие-то достичь результатов серьезных не просто какие-то дворовые там соревнования выиграть он идет э, на все, скажем так, он жертв, приносит э, в первую очередь э, в жертву себя самого. Это, это руки, это, ну, как бы это всего самого себя нужно отдать этому спота э, без, без малейшего э, мысли о том, что, что может быть. Поэтому как бы, люди с собой жертвуют и, конечно, э, там суставы могут у кого-то пошатнуться, у кого-то это могут, могут руки. Вот, вот вы, наверное, видели, как верняя фотографировал свои руки после того как он после сборов своих у него они были похожи знаете как вот как наши наши дороги асфальт асфальтированные вот где-то в пригороде они просто были все вот в мозолях все в таких выбоинах и так далее то есть у нас тоже не без этого то есть каждый вид спорта он, он вносит какие-то коррективы в нашу жизнь и, и в наш организм вот в нашем виде спорта это вот мы стоим примеру, на одном колене вот и у нас получается, могут изнашиваться, если тренер не так доглядит своего спортсмена, то, конечно, это может быть какие-то нюансы, там какие-то негативные. Если делать все, все, скажем так, от души, как, да, вот, как у нас говорят, то в принципе как бы ничего, все, все будет нормально. Можно я добавлю? Я просто хочу сказать, что я тоже сама спортом занималась и в наше совдеповское время там практически не было технологий, которые могли бы восстановить спортсмена. Сейчас это уже, слава тебе господи, есть. Люди знают об этом и не все пользуются. Вот я, если выбирать между, допустим, олимпийской медалью и здоровьем сына, я сто процентов выберу здоровье сына. Поэтому я вот слежу очень четко за вот этой, этой проблемой и я его насыщаю, потому что уже, он, уже на четвертую олимпиаду он едет. И слава богу, как вы видите, жив-здоров. И особенно вот канаисты, они страдают коленными суставами, там собирается жидкость. Он не может стоять на этом колене, потому что двух-, трехразовая тренировка по 6 часов в день. Это практически нереально. Понимаете? Нагрузка на... Слава Богу, у него сейчас все нормально, в порядке и с коленями, и с и системами. Все. И поэтому мы еще надеемся, поедем на, еще на Пятую Олимпиаду. Это было бы Поехали еще на Пятую Олимпиаду. Здоровье ему позволяет. Это Только нужно желание.